Всем привет тем, кто ждал этого долго. Конечно же, краснодарский влог. Ну, из Сочи. Дать. Вот. Сейчас буду показывать. Вот такой вот вид из окна. Это, если что, только первое окно. Да, вот грязи много, потому что педик какой-то нам отдавал эту квартиру. О май гаш. Жёстко там происходит жёсткий заруба. Вот там, если что, меня удивили вот эти дома, которые там есть. Надеюсь, вы видите все. Блин. Сорис. My sorries. Вот туда он. Я не вырубил, слава богу, я чуть камеру не вырубил. Так, вон там еще есть жесткие деревья. Все, показал вам деревья. Так, обзор квартиры. Вот такой вот стол. Вот такой вот стол. Блин, 12 приходится. Вот такие вот стулья. Еще вот такой стул. Вот такой вот стол. Я не знаю, вы видели вообще или нет? Что за... Вот такой вот стол. Он, мне кажется, было не видно. Так, да, сейчас покажу балкончик. Балкон — это вообще самое главное. Да, конечно. Покажу, какой ты создавал эти балконы. Лес мути, чувак. Вот такая дверь. О, да, красота здесь. Лютейшая. Вот там узорчик такой вот. Вон. Все круто видно, все. Пошел отсюда нахуй. Тут пиздатые чувачки, которым похуй. Но все живут. Так, вот моя кроватка, моя кроваточка. Вот такая вот жесткая. One, two, back in my shoes. Вон там он еще есть. Это стеклышко. Вот родители моих кровать. Ага. В следующем моменте, когда буду снимать море, я попрошу маму снять море, потому что я не могу нести планшет на море. Я не знаю почему. Так, смотрим дальше. Вот такая вот Vonation. Вот так вот смотрим. Hey, let's go get bitch. Толчок. Опа, кстати, я вот это не заметила, это очень круто. Я только приехал вообще. Я, если чё, сори. Погоди! У меня на одной папке стендов вылез. Так, погодите. Удалите эту папку. Йоу, я реально случайно. Не выйдет больше видео по краснодарскому влогу. Я хотел еще путь дальше еще показать. Дальше там вот тут такой вот штучка. Это, если что, шкаф. Там шкаф, ничего не надо показывать. Там ничего интересного. Кухня. Тут имбовая кухня. Здесь этот шкаф. Это посудомоечная машина, тоже шкаф. И это холодос.
О, кто-то сумку оставил. Здесь еще чуть-чуть там штук. Плита. Микроволновка. Телевизор. My baby. Я его все равно не смотрю. Подъезд. Подъезд я в трусах. Не могу показать. Я не могу показать подъезд. Но он просто отменно идеальный. Я вообще прям подумала, что мы уже в квартире. Мы просрали 5 минут.